Выведите, пожалуйста. Кто, кто является работником? Не снимай, работником что значит, кто является? Не снимай, я журналист, Товарищ. не трогай. Значит, народная самооборона, пожалуйста, освобождает помещение. Совместно с милицией поддерживает порядок. Я народная самооборона, э, освободите помещение. Сына, Почему сына, вы говорите, что вы самооборона? Я, На каком я, основании? Я, кто давай. вы? Давай. Зачем твои? Выведите Не трогай меня, руки убери. Это криминальное нет. Выходим, выходим. Руки убери. Выходим. Да, не прекращай. Отходи. Какого черта? Не трогай. Я журналист. Это криминальное преступление. А да мы все тут четыре журналиста. Журналист, это все наши редакции, это все журналисты, это все журналисты, это все журналисты. они имеют право здесь быть. Он журналист! У него есть удостоверение, у нас Яка вы народная рада, ребят! Вы что-то путаете! Мать, куда его Так не трогайте его! Я не понял, что вы делаете! Да какого черта? Что выходим, вы делаете? Выходим, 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 выходим. Я не ухожу, я журналист, вы не имеете права меня сюда вы убирать. Нет, мы не выходим. Какого черта? Я не выйду. Выходим, выходим. Я не выйду. Я не выйду. Выходим. Какого выходим. Черта? Я приехал в Каратопа неделю назад. Я был на баррикадах. Можно я скажу? Ребята, это наши люди. Я нормально просто... здесь страданул за народ. Их я, я не получаю Их денег, мне никто не платит. Я просто себя. Я пришел, мы пришли с ребятами. Освободить телевидение, вернуть. Ну как нам объяснили, получилось недоразумение. Кто сказал? Кто? Ищу. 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 Сказал. А кто... Ищу Есть много Ищу людей, поставили. которые ищут занимался да. на баррикадах, да. везде, на Майдане. Я пришел сюда. По своей воле. Я не получаю денег. Я такой народ, как и вы. Просто я понимаю, что большинство может не понять, потому что Ищу куча. Уродів, куча уродов, куча сволочей, ті тужині і можна просто таких, як ми попури так само. Але ми ж як журналісти маємо право перебувати в усіх гарячих точках, і нас не повинні ніхто ніколи заломіть звідки витягувати. Ми просто тут перебували. Ми стежили за тим, щоб тут нічого не було поганого. Заходять хлопці в масках. Це в масках, а їми керував кіщук. Я коли побачила, що це кіщук, я знаю цю людину і знаю з дуже поганої сторони. Якщо їх ввели в оману, якщо їх кіщук використав, у мене і немає. Я вірю, що вони нормальні. Таке дійсно може статися, якщо діє провокатор. Кіщук діяв зараз як провокатор. У нього зараз задача всі розповідати, що це визнати. Самооборона, сделайте, блин, чтобы был порядок. Они выходят без масок по одному. Все. А что тобой еще разного? Я еще раз говорю, блин, все знают. У всех есть командир в самообороне. Это не самооборона.